Космические новости со Space Week. В этом выпуске очень горячая новость про лунную миссию Артемида и рассказ о конце мира. Авария Starlink в космосе и ответ на вопрос, почему Starship в следующем полете не будет орбитальным. Знакомство с новыми космическими проектами. И что там на Starbase. Поехали! Привет, это Катя. Для начала поговорим о запусках космических ракет, а потом перейдем к главным новостям. За 13-ю космическую неделю состоялось 5 запусков, и все они оказались успешными. 2 из них были американскими, 2 китайскими и 1 российским. А еще про один важный запуск мы расскажем вне очереди. Давайте узнаем, какие это были ракеты и что на них запускали. SpaceX на ракете Falcon 9 вывела 25 спутников Starlink, пополнив свое созвездие. Оно недавно достигло 10 тысяч аппаратов. Компания Rocket Lab на ракете Electron вывела 2 экспериментальных европейских навигационных спутника. Китай на ракетах Long March вывел спутники наблюдения и связи. А Россия на ракете Союз запустила группу спутников связи «Рассвет». И вне очереди о самом главном запуске. Буквально сегодня была успешно запущена ракета с людьми к Луне. А теперь перейдем к главным новостям. Самая горячая новость вне очереди. Лунная ракета СЛС наконец-то полетела. С третьей попытки была начата миссия Артемида-2. 4 человека в корабле Орион отправились к Луне. Перед стартом снова вылезло несколько проблем. Сначала с системой аварийного прерывания полета, а потом с системой аварийного спасения экипажа. Но все проблемы оперативно решили, где-то используя запасные части со склада, а где-то просто махнув рукой ввиду незначительности. И вот, практически точно в назначенный срок, окрестности космического центра Кеннеди озарило оранжевое пламя и воздух сотряс рев двигателей. Огромная ракета с экипажем на борту отправилась в полет. Через 2 минуты были сброшены боковые ускорители, а через 8 отделилась огромная центральная водородная ступень. А спустя еще 10 минут вторая разгонная ступень ICPS дала кораблю Орион первый импульс в его 4-дневном пути к Луне. Миссия Артемида-2, несмотря на свой лунный характер, по факту является тестовой. Посадочного модуля в составе миссии нет, он разрабатывается отдельно сразу 2 компаниями – Blue Origin и SpaceX. Поэтому экипаж пока просто облетит Луну и проверит все системы корабля Орион. С кораблем, кстати, поначалу тоже возникли проблемы. Не хотел работать туалет. Но помогла старая добрая перезагрузка системы. Надеемся, это будет самой значительной проблемой, с которой столкнется лунная миссия. Удачи им! Главное ожидаемое событие апреля – 12-й полет Starship. Но вы знали, что он и в этот раз не будет орбитальным? В чем же причина? И когда на орбиту? Вообще, в большинстве прошлых запусков корабли Starship формально выходили на орбиту, но нижняя ее часть проходила через плотные слои атмосферы, которая сбрасывала корабль вниз. Это нужно, чтобы даже при потере контроля он все равно упал в заданной области. То есть фактически на полноценную кольцевую орбиту Starship пока не выходил. И следующий 12-й полет тоже не будет полноценно орбитальным. И все дело в многоразовости. Да-да, не удивляйтесь. Starship – первая в истории полностью многоразовая система. Даже легендарный Space Shuttle все же скидывал огромный водородный бак. У подобной системы жесткие требования к эффективности, иначе многоразовость съест всю полезную нагрузку и система будет возить туда-сюда лишь саму себя. Таким был Starship первых поколений. Он по сути имел нулевую грузоподъемность, поэтому нужно было переходить к следующему грузоподъемному поколению, которым стал Starship версии 2. И вот с ним возникло много проблем, 3 полета подряд окончились авариями. Это было явно связано именно с обновлением конструкции. Появились даже мемы о проклятии второй версии. В итоге проблемы все же решили, и Starship вывел в космос имитаторы спутников Starlink. Но на полноценную орбиту такой корабль было решено не выпускать, и стартовала разработка последнего поколения Starship версии 3. Наземные испытания нового корабля и ускорителя начались в конце 2025 года. На данный момент версия 3 подходит к полноценному прожигу двигателей, после чего будет запуск Flight 12, впервые для нового поколения. Но опять без выхода на орбиту.
SpaceX, наученные горьким опытом, не хотят рисковать. Взрыв на орбите может привести к падению обломков в непредсказуемом месте, а это сильно повредит репутации системы. И поэтому все зависит от ближайшего полета Starship. И только в случае его успеха кораблю разрешат входить на орбиту. И он официально станет полноценным космическим кораблем, а SpaceX перейдет к следующему ключевому этапу – до заправки на орбите. Очень ждем. Недавно Федеральная комиссия по связи США намекнула Amazon, что они сильно отстают от заявленных сроков в развертывании своего созвездия спутников. И удивительно совпало, что Amazon после этого опубликовала обновление планов развертывания своей группировки LEO. Созвездие станет больше, спутники будут уводиться чаще, а темпы производства быстрее. До конца апреля запланированы сразу 3 миссии. 2 на ракете Atlas и 1 на красавице Ariane-64. Благодаря модернизации второй ступени ракеты Atlas-5 они будут выводить 29 спутников вместо 27. А в следующем операционном году, отсчет которого пойдет с 29 апреля, Amazon планирует провести более 20 запусков. В этом помогут ракеты New Glenn, способные выводить по 48 спутников, и Vulcan Centaur с 40 спутниками LEO под обтекателем, и это не предел. На данный момент на складах ожидают запуска более 200 спутников. Завод в городе Киркленд, штат Вашингтон, способен выпускать до 30 аппаратов в неделю, однако сейчас работает не на полную мощность из-за ограниченной доступности ракет-носителей. Минутка истории. 25 лет назад, в конце марта 2001 года, миру настал конец. Была окончена история знаменитой советско-российской орбитальной космической станции. Вначале грузовой корабль «Прогресс» снизил орбиту мира до 220 километров, а потом еще 2 импульсами опустил ее до 165 километров. А в 5 часов 8 минут утра по всемирному времени последнее торможение отправило мир в плотные слои атмосферы. Через полчаса станция начала разрушаться. В 5 часов 44 минуты она пересекла линию Кармана, снизившись до высоты менее 100 километров над островами Фиджи, и почти полностью разрушилась. Недогоревшие останки упокоились в южной части Тихого океана, на закрытом для судоходства кладбище космических кораблей. Затопили станцию из-за недостатка финансирования после распада Советского Союза. На ней отказывали разные системы, случались и аварии. С концом мира завершилась и советско-российская программа по освоению космоса с использованием собственных долговременных орбитальных станций. Но конструкция мира легла в основу Международной космической станции. Ее также могут затопить через несколько лет, но есть идея устроить музей для будущих поколений. Это снова Катя. В маленьком перерыве я расскажу вам о нашей команде. Мы – сообщество космических энтузиастов. Нам нравится следить за освоением космоса и делиться новостями с вами. Мы ведем старейший канал о космонавтике в Телеграме. Всю работу мы делаем сами, без посторонней помощи и нейросетей. Поэтому мы будем очень благодарны, если вы оставите комментарий под видео. Нам нужна ваша оценка. А еще вы можете поддержать нас, перейдя по ссылкам в описании. Сейчас они могут быть особенно полезны. А если вы еще не подписаны на канал, пожалуйста, подпишитесь. Это очень важно для развития. Спасибо вам, а теперь возвращаемся к новостям. Пока американцы вновь летят к Луне, Индия не сидит сложа руки. Новая космическая политика Индии с 2023 года открыла рынок ракет-носителей для частных игроков. И вот знакомьтесь, Агастия. Ветераны индийской организации космических исследований создали ракетный стартап. Некоторые из них работают в отрасли еще со времен Аполлонов. Агастия-1 – это двухступенчатая ракета длиной 28 метров, оснащенная двигателями на керосине. Она способна доставлять полтонны груза на солнечно-синхронную полярную орбиту и почти тонну на низкую околоземную орбиту. А главная фишка – подготовка к запуску в течение 24 часов. Именно такие требования предъявляют заказчики в лице военных и спасательных служб. За это время нужно успеть провести прожиг ракеты, а также проверить систему разделения ступеней и сброса головного обтекателя. Для запуска Агастии будет создан новый космический комплекс на западном побережье Индии. Расположение обеспечивает выход в открытое море и благоприятные коридоры для выведения спутников по специальным траекториям. Когда проект будет реализован, Индия перестанет быть зависимой от единственного космодрома.
Знаете, что такое эффект Кеслера? Это когда один взорвавшийся спутник вызывает цепную реакцию разрушения, как в фильме «Гравитация». 29 марта SpaceX потеряла связь со спутником Starlink 34343 в результате аномалии. Аппарат был запущен в мае 2025 года и находился на орбите высотой около 560 километров. Это уже второй раз, чуть более чем за 3 месяца, когда на орбите разрушился спутник Starlink, образовав обломки. Как SpaceX, так и Leo Labs заявили, что образовавшиеся обломки не представляют угрозы. Эффект Кеслера нам вроде пока не грозит. Из-за относительно низкой орбиты фрагменты спутника скорее всего сгорят в атмосфере в течение нескольких недель. На видео, снятом с наземного телескопа, можно заметить бесконтрольное вращение аппарата. Причины разрушения спутника SpaceX не раскрывает и не приостанавливает запуски. Примерно через 6 часов после инцидента компания успешно запустила новую партию из 29 спутников. Что любопытно, компания Илона Маска первоначально не сообщила об обломках, несмотря на потенциальные риски для запуска лунной миссии Артемида-2. Ждем подробностей. И по традиции переходим к новостям SpaceX. Руководительница компании Гвин Шотвелл попала на обложку журнала Time. Да, если вы не знали, президент SpaceX не Илон Маск. Свой путь Гвин Шотвелл начала в 2002 году, когда SpaceX ютилась в гараже. А в 2008, на заре разработки Falcon 9, Шотвелл стала президентом компании. Она внесла огромный вклад в развитие SpaceX, доказав всему миру, что частный космос возможен. На Starbase восстановили огромную табличку с надписью Gateway to Mars, что переводится как «Врата на Марс». Она стоит прямо перед второй стартовой площадкой, откуда в ближайшие недели состоится 12-й испытательный полет Starship. Тестовый баг S39.1 вернулся к испытаниям. Он служит для проверки новых систем Starship и прошел свой 11-й криотест, во время которого баг был заправлен жидким азотом. А корабль Starship S39 получил свой второй вакуумный двигатель Raptor 3. В ближайшие дни установят и третий, после чего корабль будет готов к огневым испытаниям, последнему крупному тесту перед 12-м испытательным полетом, который мы очень ждем. Кажется, пора прощаться, но не спешите уходить. Давайте узнаем, какие интересные ракеты полетят в ближайшие дни. Через 2 дня ракета «Атлас-5», оснащенная российским двигателем РД-180, выведет на орбиту спутники созвездия Амазон-Лео. Во вторник твердотопливная конверсионная ракета «Минотавр-4» запустит новый спутник для отслеживания космических обломков. А в четверг полетит европейская легкая ракета «Вега». Она запустит спутник изучения солнечного ветра и магнитосферы Земли. И на этом все. Большое спасибо за лайк, подписку и поддержку. До встречи через неделю на Space Week.